Дорогие друзья, большое вам спасибо, что вы были с нами всю эту бесконечную и очень непростую весну. Весь сезон от звонка до звонка вы нам помогали, и мы на вас опирались, можно сказать. Молодцы. Мы находимся где-то только еще на середине пути, потому что сейчас можно сказать, что основные работы по созданию книжного зала уже сделаны. Остались некоторые недоделки. Например, здесь нужно запустить кассу, поставить книжки, включить воду в баре, сделать гримерку для артистов и многое другое. И впереди еще задача на лето – это зрительный зал. Но поскольку сейчас все-таки какая-то существенная часть работы выполнена, благодаря вам в том числе, я думаю, что пора включить наш гиперионский книжный камин. Зажечь, в смысле, извините. Вот. И это будет, значит, такой небольшой праздник. И сделать это я предлагаю тому же человеку, который когда-то в самом начале весны погасил наш гиперионский камин на старом месте. Таня Балашова. Значит, ты выходишь сюда, протягиваешь руку и нажимаешь вот этот... Значит, надо крикнуть что-нибудь «Гори». Ну, хочешь, крикни. Что-нибудь «Гори». Давай, короче. Ура! Теперь я могу показать, как он горит в темноте. Это тоже красиво. Вау! Только не касайся сцены. Огнепоклонники поползли. Ну вот, теперь будет здесь гореть вечно.